Привет всем наши дорогие друзья! Сегодня у нас на обзор то же самое BMW, то же самое тройка 2.0 дизель. Мы сегодня ее вытащили с ремонта. Сегодня вам покажем то, что мы в ней доделали и что мы хотим дальше доделать. У меня есть большие планы на это, и сегодня я расскажу все, что я хочу с ней делать. Ну, короче, погнали! Я сейчас вам покажу то, что мы сделали. Мытый мотор, чистый, самый чистый. Мы поменяли генератор, мы поменяли новый стартер, мы поменяли ремень и вот еще эти ролики. И я надеюсь, что вы увидели в прошлом видео, что у нас были другие диски. Сейчас мы поменяли их на 16R, летняя резина. Они, правда, не очень мытые, потому что сейчас идет дождь, как вы видите, и ее буду мыть завтра. Мы еще отремонтировали багажник, он был сломан. Вот я еще купил один самбуфер на 1200 ваттов усилитель. Он, правда, немного моложе, 500 ваттов. Надо еще покупать только провода и его соединить. Ну, я вам покажу, как она в конце будет выглядеть, как звучит будет этот самбуфер. Я надеюсь, что все будет круто. И я надеюсь, что вы увидели в прошлом видео, что у нас были другие диски. Сейчас мы поменяли их на 16R, летняя резина. Они, правда, не очень мытые, потому что сейчас идет дождь, как вы видите, и ее буду мыть завтра. А сейчас к салону и расскажу вам, что я хочу в нем делать. Начнем с этих пороги. Хочу их менять, тоже М-ки поставить. Этот руль менять. Здесь я хочу обшить другую кожу, новую, полностью чистую. Все здесь третий карбон. Этот спедик, ну, наверное, его пока что оставлю там, он мне нравится. Возможно, что буду поменять этот магнитофон, поставить что-то покруче. И еще этот потолок, хочу его поставить как на Rolls-Royce, со светящими лампочками. Я не знаю почему сегодня нам начало свистеть. Я вам сейчас покажу. Возможно, кто-то из вас знает, в чем проблема. Может, какой-нибудь ролик. Напишите в комментарии, или если кто-то в курсе или знает, в чем проблема. Надеюсь, что вам понравилось и мои планы на тачку. Если да, тогда подпишитесь на наш канал и поддерживайте лайк.